море, дождь. Я не знаю, у кого сегодня день рождения. Я тоже. Уведомление пришла какая-то Марианна Савина празднует день рождения. Да, вообще без понятия, кто это такая. Мне кажется, одноклассница, да, наша была раньше. А мы Или что, в нет? школе учились? И мы идем покупать торт. Да, и шарики. Да. Шарики. Смотри, кто-то с тортом идет, наверное, Савина. Помни, baby. Покажи, покажи. Красота. Конфет понапихаем, Савина, чтобы жизнь сладкая. Нужно еще туда активированного угля добавить. А реально я могу принести. Давай. Подожди. Чтоб ровно было, подожди. А то она поймет. Как надо будет отдирать? Я не знаю. Она же не поймет, что это. Сейчас не приклеить. Вот тут наш, надо наш. О. Так, вот так. Тут ничего не понятно. А тут. А что А тут айка сверху. Золотое или белое? Золотое, конечно. Или белое. Нет, лучше золотое. Ой, да, белое. Так, вот подарок. Поближе. Там не месил. Главное, чтобы она не нашла стики. Да, мы сейчас тоже откроем. Ну, я думаю, что она первая начнет это Да, распаковывать. она и так блин. Да, она не поймет, что ты думаешь, она читать умеет, что ли? Мне кажется, да. Ну, наш вторым это делом откроет. Я думаю, что уже после того, как она вот это распакует. Ну ладно, давай. Или не надо. Или не надо, давай спрячем. Все, закрываем. Хочешь? А, ты хочешь? Да, я хотела это что. Ну давай. Мы не будем заматывать? Давай. Мы предложили замотать подарок вот этот красный, положить в черный пакет, замотать скотчем и потом положить в белый пакет. Вот этот. Ну давай, так и сделаем. Подожди, здесь бантик завяжу. БМВ. 50 килограмм. Смотри, Савина можно заставить. Какие мы тупые, я не могу. Как будто посылку на почте. Был бы еще пенопласт, я бы пенопласт. Нет. Не будем заматывать этот пакет. Да, мне кажется, не надо этот пакет заматывать. Мы тебя пожалеем, скажи спасибо. Там, да, не тут, вот тут. Надо поменяться, некрасиво потом будет. Я вообще мусорно засунула. Скажи спасибо, что у меня нет дома мусорного пакета. У меня просто ламандовый только дома был. Ну, она же девочка, все правильно. Эта пачка спичек стоит 15 рублей. Красиво. Да, красиво. Вот у нас что получилось. И с днем рождения. Шарики. Шарики, вот здесь шарики. Она поднимется сюда. Вот такой торт. Пипец, смотри, как он тает. Маша, ты из-за того, что долго одеваешься, торт умер. Все свечи сгорели. Торт кипит. Торт кипит. И что, где она? Это фото или видео? Видео. Ты счастлива, скажи? Конечно, счастлива. Я уже думала, вы не приедете. Реже торт. Говорит, не умеет. А как я в туалет пойду, вы тоже будете смотреть? Ну, если ты Сегодня? хочешь. Больше нам не интересно вообще, что ты делаешь. Как бы не очень. Ну да, Маш, мы видим, как ты держишь нож. Как будто ты ручкой Я что? пишешь. Уходите. Че, воск чувствуешь? Это какой-то тренд с ТикТока. Будет 100 миллионов коробок, а внутри носки. Осторожно. Это будет очень долгое видео. Там конфеты? Нет, там по-любому внутри ничего нет. Знаешь, откуда это пакет? Да.
Да, ну типа там белье. Как это развязать? Подожди, здесь бантик завяжу. Не наша проблема. Ты можешь разрежем тогда. Нет, зачем ты ходить в институт будешь? Мы тебе заказывали пакет отдельно. Денег стоит вообще-то. Ой, ну наконец-то развязала. Да, блин, я так и знала, что это за клочок Тихо, туалетной осторожно. бумаги. Клочок в туалет. Ну, слушай, в следующий раз еще в туалетку обернем. Блин, да... А сколько тут слоев? Надеюсь, там айфон. Коробка только если. Да, блин. Вы ничего не делаете? Нет. Активировала. Спасибо. Нет, это нет. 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 Себе потом оставишь. Это шутка. Как будто я член подарил. Ой, девочки. Там внутри точно. Блин, спасибо. Спасибо. Не плачь. Получается. Дай посмотреть на него. Ну, прости, что не розовый. Блин, розового не было. Да, розового не было. Очень красиво. Скажи честно, тебе синий был лучше понравился или белый? Белый. Черный или белый? Белый. Ну, всё. Потому что ты написала тогда черный. Это что, какой-то тест? Это был тест. Ну, блин. Мы решили все-таки белый взять. Блин, девочки, вы сумасшедшие. Мне очень приятно, красиво. Еще 200 лет буду упаковывать. Два, ноль. Пацаны, ей 20, если что. Уже можно. Уже можно, да. Ну, сейчас могу. Молодец, что ты так тогда отвечаешь мне? Как? Знаешь, что мне девочки подарили? Чё? Айкос. Вау! Все, у меня теперь проколы. Ай, я прям вообще как ты. Сейчас еще весок грею. И ребенка родишь. И ребенка рожу, Аня говорит. Ну, давай, загордай. Сессию там сдать. Ну, это слишком мелко. Ура! Номер 5, а я простила его, напрасно, видимо. Подруги просили слезно. Ариана, спасайся, пока не поздно. Держись от Богдана. Под Богдана подальше. Печально сказала подруга Маша. Ты мой совсем не такой. В его руках я таю, как снег. Меня уносит теплой рекой. По небесе. А я простила. А ты все будешь снимать? Короче, что я говорю, у меня тут ширинка расходится. Ну, зато много места для еды. Да, блин, но это не эстетично. Ну, тогда другие джинсы надень. Ну, я и говорю. Ну, надень тогда другие. Я-то думала, проблема в том, что они просто теплые. Нет, что в этом? Ну, я думаю, ну, они мне нравятся. Может, никто не заметит. Ну, я не заметила, пока ты не сказала. Потом... А что, зашить не канает? Блин, я их, короче, папа мне зашила 10 раз. Она опять расходилась. Я раз починила. В смысле, сама Есть. ширинка расходится? В смысле, ломается. Вот эти штуки отскакивают. Я поняла, ага. Я сходила в ателье. И они говорят, все, сделаем, починили. Я ходила месяц-два, она опять треснула. На интервью какое-то, если честно. Саш, какой лучше, на пассажирской или на... Ладно, пофиг уже. Так, Саша, не знаю, куда ехать. Все, хорошо. Нет, я у этого Саши.
классный бал. Я блогер, подпишись на канал. Пусть сейчас тут и не все, не хватает Кости и Глеба, но я очень рада, что вы все пришли. Мне очень приятно. Я рада, что мы собрались в такой компании. Я надеюсь, что всем хорошо, но мне правда хорошо, что я вас всех здесь вижу. Я вас всех очень люблю. В общем, спасибо вам большое, что вы со мной на мое 20-летие. Ура! Ура! А третий десяток 21 будет, ребят. Минус 1000 рублей зарплаты, ну то есть 15-16, а если нет тройки, то это 17. Больше нету слов. Эй, эй, больше нету слов. Больше нету слов. Эй, эй, знаешь почему-то, сука, пригибайся. Это уже запасть, она ест моих детей, Ням-ням-ням. Пошел, блядь, это Это вызов, да? И на своей волне меня где-то поджидает успех. Зачем? Губы намазаны сгущенкой. Твои глаза два василька, ты шоколадная мися. Блядь, ну положи. Заебал, ну забыл. Ебать. Твои глаза два василька, ты Ты что, я не работал? Встаёт солнце и не гаснет, пока не покажешь, ведь это время дано, чтоб нашу жизнь усадить цветами. Так что же делать нам с тобой? А ну-ка все танцуйте! Вы, пидоры, пейте, пойте, пожалуйста. Любовь моё снадобье, я сна не вижу, если тебя вдруг рядом нет. Моё снадобье. Давайте все сейчас. Давайте и... Половина моя, я горю тебе всего себя, и этой ночью мы с тобой сгорали дотла, обжигала любовь. И далеко, но даже не Ботинка, Ты узнаешь, я далеко, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю. Ты далеко, и это не случайно. Но я вернусь, и ты узнаешь. Маленький, маленький, такие вечеринки. Ой, Заряжай пластинки. Можно без мата. В 9 классе. Все, говори с вами. Я предлагаю выпить за то, что мы сегодня собрались и отметили этот прекрасный праздник, День глажного шнурка. Глажного шнура. За Машу и за шнурок. Ну, в принципе. Пьем. Подними. Ура! А вы кто? полю вдвоем, только мы с конем по полю идем. У тебя жизнь говно! Ты сам нет, сам иди на... Сам себе человек, такой себе человек. И круче делаем. Вот. Вот она, вот она. Все, готов? Вроде бы сюда нельзя. Катание на горке в нетрезвом состоянии запрещено. Знаете, в каком мы состоянии? Правильно, в нетрезвом. Максим, твой мальчик, да? Кто? Максим, нет? Нет. А молодой человек есть? Да. В армии служил? Нет. Честно ждать. Сейчас, подожди. Не, Маша, не надо подстрекать.
Да Федя, блядь, заебал! Кому же делать? Жарим бананы. Это местный вьетнамец. Скажите что-нибудь по-вьетнамски. Салам алейкум. Снимаешь? Да. Снимай. Я все угли потушил этой залупой. Проверки каждый месяц, ты не знаешь, о чем я тебе говорю. Карамелизируем, карамелизируем. Давай. Давай. Заебался, там нихуя. Так люблю девочек с зелеными глазами. Почему хуй знает? Почему хуй знает? Так люблю девочек с зелеными глазами. Почему хуй знает? Почему хуй знает? Собаки воют со дворов. Лишь луна и звезды тлеют, тлеют в темноте. Знаешь что? Я сегодня не вернусь домой. Я так давно того хотел. Батя, не волнуйся за меня, малый повзрослел. В темноте и айда. Там, где куча пацанов, где признают, если смел. Батя, не волнуйся за меня, малый повзрослел. Да на третий. Кидай теперь. Бля. Ну ты боюсь. Все, это как гольф. Вот с этого места давай. Опа! Ты не онлайн. Еще раз. Когда жду тебя в сети. Давай. Какие ссылки перейти. Федя, дай я кину. Куда он кидает? Ты... Что закинул? Костя загородил. Что за постанова? Ты забрал от них, не жди. Ну ты лети, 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 лети в темноте. Почему ты не нашел друзья головой, который маленький 50 а тебе напомню. Я тебя люблю, но мама я не могу, потому что я Есть себя алкоголь? Вы себя алкогольно любите? У меня где-то там. Его принести? Да не, пока почему я не хочу. Ты, естественно, знакомство, самая моя дорогая, самая моя любимая подружка. Не плакать, не плакать. Я очень тебя люблю, и я очень рада, что ты моя из всей группы. Она моя. Она моя, давайте, она наша. Она моя. Из группы она моя. Хорошо. Я тебя обожаю. Ты очень моя любимая. А вот при нашем подарке она так не плакала. Хорошо, следующий. А нам она не говорила, что она нас любит. Ты заметила? Это все, это. И не целовала нас, кстати. Нет, целовала вроде. Нет, она нас только Но обняла. вы себе китайскому, понимаете? Это просто это высшая степень доверия. Китайский это просто бабло. Душа у тебя. Маша, Маш, Сколько стоит? снимай. Душа Маш, у тебя. мы с Машей с тобой очень Да. давно. Душа у тебя. Мы тебя очень сильно любим. Да ну закрой, пока не завонял. не порти, Мы тебя очень сильно любим. Ты наш самый близкий человек. Мы с тобой уже 6, 8, 10, 15. Я 13, я считала. 13 лет мы вместе с тобой. Спасибо за то, что ты у нас есть. Этот стакан тебе. Главный подарок, мы едем к Саше на квартиру дальше. на другой. Красавица, ты мне очень нравишься. За тебя, Колым, отдам, душу дьяволу продам. Ты как будто бы с небес, все в тебе, только и лишь. Всем хорошо, но мне правда хорошо, что я вас всех вижу, я вас всех очень люблю. В общем, спасибо вам большое, что вы со мной